С утра уже весь нос в России. Трава высокая, зеленая, роса какая обильная! Дашка уже понюхала всю траву. И наша прогулка началась с очень интересного момента. Вот в Мингороде мы такого еще никогда не видели. А увидели мы сегодня с Дашей на утренней прогулке трубочистов. Вот они чистят трубу. Вот в этой кабине работает два человека. Не только я за ними наблюдала. Дашка тоже смирно и тихо сидела и смотрела. Вот такую интересную картину с утра пораньше мы с Дашкой увидели. Птицы просто заливаются. И погода сегодня чудесная. Погода просто чудесная, небо ясное. Мы с Дашкой идем. А я вот что вспомнила, что мы в этом году еще ни разу не видели косуль. В том году столько их было. Мы и снимали их. И видели. А в этом году только два раза еще видели зайцев. И то такие пугливые зайцы, что не успела достать телефон, а их, что называется, уже и след простыл. А в этом году зайцев нет. Зато в том году. Ой, один раз у нас такая встреча была с зайцами, что мы ну, насколько? Ну, метра на два, наверное, подошли к зайцу, он даже не испугался. Мы снимали, он нам позировал. В общем, какой-то смелый заяц. А в этом году, вот начало мая, пока еще не видели зайцев. когда на полях зацветает рапс, просто прекрасно. Рапс рапсом говорит, а поваляться никто не отменял. Дашка, валяйся, мы сегодня взяли с собой походерку, будем сегодня чиститься. О, умница моя, и у тебя тут рулетка переплелась дальше. Ой, а какая вся грязная, Даш. Подожди, я тебе помогу тебе. Хотела сказать, когда раб зацветает, просто прекрасная картина. Яркие такие желтые участки на горизонте. Он сколько его много этого рапса. Кругом рапсовые поля и рапс цветет сейчас обильно. И такой аромат исходит от этих полей. Не знаю, мне очень нравится, как пахнет рапс. Такой приятный аромат, прям вкусный какой-то. И мы с Дашкой идем по направлению к дому, где есть голубятня. И вот сегодня с утра летают голуби. Ой, какая это красота. Видео, может быть, не совсем точно передает полет и вот а, всю красоту полета голубей, но на самом деле очень захватывающее зрелище. Вот сейчас мы приблизимся к дому, где они живут, да, вот этот дом. И вот они летают. И так интересно. Вот они летают, кружат вот над одним местом, он трубочистый все еще работает. Вот кружат прямо над этим полем. И кажется, вот они летят, потом поворачиваются, сливаются с небом, их вообще не видно. Кажется, они улетели, и их и не было, и не будет никогда. И вот внезапно они вот с другой стороны появляются черными точками, прям вот на тебя как будто они вылетают. То черные, то, когда поменяют направление, белая эта стая. Ой, какая красота! И вот они кружат, кружат над одним местом. Вот сейчас прямо над домом кружат, но иногда улетают далеко. Вот они такие быстрые, красивые. Их очень много в этом доме, вот в этой голубятне. Вот этот дом... Который справа крайний Вот этот дом, вот здесь голубятня А еще правее Это у них летняя, летняя резиденция Голубей, как я называю Летняя площадка И вот одни летают Другие на той площадке Одни наверху на крылечке сидят Воркуют И я, когда первый раз увидела, думаю, да, их тут, наверное, ну сколько там, одно крыло, два крыла, сколько их там? Ну, штук 10, 20, да вот ничего подобного. Вот в этой стае больше 40 штук. Представляете, так это еще не все голуби. Я же говорю, одни летают, другие сидят, третьи еще там паркуют, в другом месте отдыхают. И Дашка тоже за ними наблюдала. Очень красивое зрелище. Мы с Дашей решили поменять маршрут, перешли трассу. Вот был знак, что заканчивается наша деревня Мингороде. А мы идем через трассу на другую сторону деревни. Мы здесь ходим, но не могу сказать, что часто, но ходим, потому что здесь тоже интересно. Здесь много всякой живности на участках. Вот здесь вот справа бараны. Вот они нас увидели, хотя мы очень тихо шли, чего-то испугались и отбежали. Он они встали и смотрят. Мы на них, они на нас смотрят. Красавцы такие, с такими рогами. Вот они шерстяные какие, встали и стоят как вкопанные. А по другую сторону курицы кудахчат. Курицы, петух их тут гонял вовсю. Вон видно, какая зеленая трава высокая. И вот еще одна парочка, черный и белый баранчик. Вот они в этом загоне все вместе живут. Там у них домик есть, деревянный. Но мы с Дашкой идем дальше. Идем дальше, потому что там я увидела лошадь. Сейчас потихонечку подойдем к лошади. О, она, она там пасется, ее видно. где-то, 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 вот она, коричневая, с такой светлой гривой, красавица. Но она оказалась в загоне тоже не одна. Идем дальше, и еще кого мы увидели с Дашкой. Мы увидели маму с ребеночком, с маленьким лошаком. Сейчас покажем вам, Это они, красавцы. Пони и маленькая поняха. У нее хвост такой кучерявый. А по эту сторону овечки бегают. О, тоже такие светленькие симпатяшки. Ну, честно говоря, мы с Дашкой не стали и здесь долго находиться, и спускаться вниз. Я говорю, Даш, пошли назад, чтобы мы никого не пугали, чтобы здесь все животные спокойно могли пастись. И мы с Дашкой пошли назад. Мы с Дашкой идем, у меня уже все ноги мокрые, потому что трава в такой сильной росе просто не передать словами. Сегодня утром опять было плюс два всего лишь. Не, но ну сегодня изморози мы не видели, а сейчас такое солнышко светит, ясное что все ноги у меня уже все, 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 все ноги все просто мокрые. С Дашкой возвращаемся уже с прогулки. Придем, будем и обувь сушить, и носки сушить, и ноги сушить. Кто ноги, а кто лапы, да, Дашут? Там на горизонте собака идут, не знаю, в каком направлении будут сворачивать. Вот мы уже вышли на улицу. На трассу, которую ведет Дудерштат. И вот подходим к этому дому, где как раз работают трубочистые. Их очень хорошо видно. Вот они вдвоем делают свою работу. С Дашкой уже возвращаемся домой. Вот уже цвет с груши облетает. Мы точно знаем, что это груша. Потому что в том году здесь груши очень много было. Рядом яблони. Вся яблоня в цвету. Из груши цвет уже полетел. Полетел. Груша отцветает. Мы с Дашкой уже вернулись, подошли к дому. И здесь у нас не рапс, но такие же красивые желтые цветы. И вот наша кирха. Кирха без 5-9. Всем доброго здоровья и хорошего настроения. Пока! Мы вам с Дашкой говорим пока!